Всем привет! Видео короткое, как соединить СИП, самонесущий изолированный провод 25 мм квадратный с кабелем АВВГ 4 на 10 Все элементарно. Вот есть у нас такие вынов. Надо их соединить. Точку, короче. Есть такой прокалющий. Какой зельк. Ну, короче, ЗПА-1. От 16 до 95 квадратов. И тут дроп 16-50 квадратов. Ну, короче, сюда мы выходящую жилу вставляем. А сюда мы несущую жилу вставляем. Тут смазка есть. Еще плюс пробка. Я делаю так. Может, цены по профессиональному, конечно... Если провод 25-ка, можно вдвойне зевнуть, изоляцию не снимать, и оно проколы. Но лучше, если тут с той стороны больше диаметром провод, а тут меньше, то он тоже зажимается, проколы. И будет или фазы, ну или ноль, нейтраль. Сейчас попробуем. начистить провода, а просто проколоть. Сначала несущий 25 и десятку ставим. Плохо, что колпачки с двух сторон ну, не Ну, неважно, Сейчас попробуем. И оно все получается. Может, это не, про, по не профессионально, но работает долговечно. Короче, вот так прокаливающий. Тут у нас 25 сип, тут у нас АВВ 4 на 10. Ну, десятка все оно хорошо зажимается. На десятки тут резиновый колпачок. И из всей дури затягивается. Все прокаливано там смазка. уса есть. Типа, как, ну, на какая-то белая смазка. Ну, соответственно, что на сипе черный провод и белый провод на кабеле десятки. Это у нас нейтраль, ноль, а разноцветные фазы. Так сказать. Вот так прокаливающий. Ну так можно, можно, напишите в комментарии. Но, по крайней мере, год 10 работает. Это точно, 5-10 год это работает хорошо. А если что, прокаливающий надо менять. Сейчас разлизу. Ну такие даже травмы бывают. Как неаккуратно чистишь провода или кабеля. Короче, вот такое соединение. Напишите в комментариях, можно так соединять или нельзя. Но я уже соединяю долго и нудно. И оно все працюет. Не было такого, что десь отходит там, фаза или ноль. Нейтраль. Такое обычное соединение. Всем пока. До следующего видео. Вот такая у меня получилась скрутка. Три фазы и нейтраль. Ноль и с проводом СИП на 25 мм квадратных и кабель АВВГ 4 на 10 мм квадратных.